Здравствуйте, друзья! С вами Иван Антонов. За более чем 40 лет своей печной практики, в том числе и проектирование печей в последние 20 лет на компьютере, я сталкивался и до сих пор продолжаю сталкиваться с одной странной вещью. Связана она с печной терминологией и доставляет это до сих пор некоторые неприятности. Порой довольно серьезные, так как отнимает и у меня, и у заказчиков проектов индивидуальных довольно много времени. Заключается данная небольшая проблемка вот в чем. Люди часто путают такие понятия, как камин, каминопечь и печь с камином. И если человек бывает заказывает мне камин, то в конечном итоге, после большой или маленькой потери времени, оказывается, что ему нужен совсем не камин, а каминопечь. Или человек заказывает тот же самый камин, но при этом в качестве основного отопительного прибора в доме. Вот я хочу в этом коротком ролике показать, чем отличаются друг от друга камин, каминопечь и печь с камином. Итак, начнем с камина. Это самый простейший отопительный прибор. Переводится слово камин с латыни как очаг, и действительно это всего-навсего очаг с трубой. Просто с прямой трубой наверх. Никаких здесь нет так называемых оборотов, то есть дымоходов, никаких отопительных щитов. Иногда люди зачем-то пытаются к каминам пристроить какие-то калориферы, что-то еще, хотя это совершенно лишнее действие и, в общем-то, совершенно бесполезное. От простейшего очага камин отличается разве что тем, более-менее совершенный камин, даже классический, вот такой, как изображен здесь, что в топливнике этого камина, в отличие от простейших очагов, имеются так называемые зеркала. То есть это отражающие поверхности, сложенные под определенным углом, которые тепло от сгорающих в топливнике дров не выдают наружу узким лучом, а некоторым образом его рассеивают. Например, вот боковые зеркала здесь видны справа и слева в топливнике. Они рассеивают тепло в одной плоскости, а верхнее зеркало, которое представляет собой свод топливника, просто скошенный под углом, он позволяет отражать тепло от дров вперед и вниз, то есть прогревается пространство пола прямо перед камином. Труба у любого камина должна быть довольно большого сечения внутреннего, именно потому что объем сгорающих дров может быть довольно большим. Портал камина, то есть непосредственно открытое входное отверстие в топливник, имеет довольно большое сечение, и если сечение дымовой трубы будет маленьким, то дым будет не успевать просто покидать помещение, будет уходить не в трубу маленького сечения, а непосредственно в помещение, что, конечно же, неудобно. Камин предназначен для отопления помещений только за счет прямого излучения от сгорающих в топливнике дров. Тело камина очень слабо аккумулирует тепло от сгорающих дров, и чтобы его хорошо прогреть, требуется спалить очень много дров. То есть расход дров в каминах большой в этом плане. Так что камин предназначен только для отопления помещений за счет открытого излучения. Правда, такой способ отопления действует быстро. Но как только дрова прогорели, задвижка в трубе камина закрыта, то помещение будет остывать, нисколько не поддерживаемое за счет тепла от самого тела камина. Вот вкратце все о камине. Теперь плавно переходим к каминопечи. Вот примерно так может выглядеть каминопечь. Конечно, всяких форм, размеров, предназначений у каминопечей масса. Я просто показываю один из своих проектов каминопечей. Вот такая вот конструкция. Чем отличается каминопечь от камина? Топливник у них чем-то напоминает друг друга, то есть он имеет довольно большой объем, но топливник непременно закрыт снаружи дверцей. Как правило, это дверца со стеклом, чтобы был виден горящий в топливнике огонь. Дверцы могут быть тоже различного размера,
и тоже разные конструкции, одностворчатые, двустворчатые, роли это в данном случае никакой не играет. Но каминопечь, в отличие от камина, это именно печь. Она может быть и отопительной, и отопительно-варочной, то есть иметь и плиту, и духовку, и все что угодно. Но работает каминопечь именно по принципу печи, то есть через дверцу зольника, находящуюся под топливной дверцей, поступает воздух, через колосники, которые находятся в поде камина, то есть в дне камина, именно топливной камеры, воздух попадает к дровам, дрова хорошо горят, но горячие газы от сгоревших дров, в отличие от камина, не сразу попадают в дымовую трубу и уходят куда-то в пространство над крышей дома, а проходят так же, как в любой печи отопительной или отопительно-варочной, сквозь целую систему дымоходов. В каминопечах также желательно, как и в любых других печах, иметь прямой дымоход, так называемый летний, который помогает даже настывший такой отопительный прибор или отопительно-варочный хорошо растапливать в тех случаях, если каминопечь, например, сильно настыла, находилась долгое время в нерабочем состоянии, то есть каминопечь это всего лишь навсего обычная печь, но с увеличенным размером топливника и дверцы топливника. Вот та каминопечь, например, которую вы видите, я ее, разумеется, хорошо знаю, потому что сам ее и проектировал, устроена следующим образом. Справа и слева от топливника находятся дополнительные дымоходы, которые позволяют хорошо прогревать до самого низа тело печи, а выше находится отопительный щит, который также имеет дымоходы определенной конструкции, что позволяет хорошо прогреваться всему массиву кирпича в этой каминопечи. Как видите, камин и каминопечь – это совершенно разные приборы, несмотря на сходство в названии. Ну и теперь давайте посмотрим, что собой представляет печь с камином. Вот так примерно может выглядеть печь с камином. В правой части этой конструкции находится отопительно-варочная печь. Здесь есть даже в ее верхней части духовка. То есть, как видим, это совершенно обычная отопительно-варочная печь. Ну, своеобразной может быть конструкции. Все, конечно, печи отличаются друг от друга и по форме, и по функционалу. А в левой части мы видим вроде бы совершенно обычный камин. Он, собственно говоря, и есть обычный, но весь принцип данной конструкции заключается в том, что печь с камином имеют одну общую дымовую трубу. Работать они могут как раздельно, то есть отдельно друг от друга могут работать и камин, и отопительно-варочная печь, но могут они работать и одновременно, если это требуется, допустим, владельцу такой печи. Дымовые газы уходят в единую дымовую трубу, но такая конструкция позволяет всю заднюю часть этой конструкции сделать в виде отопительно-варочного щита довольно большой площади, что также удобно. То есть это своего рода симбиоз камина и отопительной варочной печи. И опять же, несмотря на то, что в названии, в общем, этой конструкции, как печь с камином, камин играет несколько иную роль, чем если бы он был спроектирован и сложен отдельно, как отдельный прибор камин. Ну вот я надеюсь, что вы поняли эти мои краткие пояснения и путаться больше в этих понятиях уже не будете. Разумеется, конструкций каминов, каминопечей и вот печей с камином может быть множество. У каждого хозяина, естественно, имеется различная планировка его дома. Под эту планировку иногда в интернете можно найти уже готовые конструкции подешевле. Но бывает и так, что хозяин хочет сделать непременно такую конструкцию, которая нравится именно ему. И, конечно, в этом случае ему приходится заказывать индивидуальный проект. Понятно, что это раз в 10 дороже, чем любой уже готовый типовой проект из интернета. Но если у человека есть для этого средства, то почему бы и нет? Вот люди и заказывают. И теперь, дорогие мои, если вам что-то потребуется заказать,
для себя в этой области в интернете, то вы, по крайней мере, уже не будете путаться. Теперь, друзья, несколько секунд моей навязчивой противной саморекламы. Если вы хотите сложить в своем загородном доме хорошую и надежную отопительную, отопительно-варочную или уличную кирпичную печь, а также целый печной комплекс, то подходящий готовый проект можете выбрать в моем печном каталоге. Там же через форму связи можно заказать у меня индивидуальный проект печи, который будет полностью соответствовать не только вашим хотелкам и мечталкам, но и планировке вашего дома. Ссылка для перехода в каталог находится в описании к ролику и в закрепленном под видео комментарии. Камин не спутайте с каминопечью, и также камин и каминопечь не спутаете с отопительно-варочной или отопительной печью с камином. На этом я заканчиваю свои простейшие небольшие пояснения. Желаю вам всего самого наилучшего. Подписывайтесь на мой канал, ставьте свои нравлики, переходите по ссылочкам под этим видео. Я с вами тепло прощаюсь, жму всем ручки. До свидания, до новых встреч на моем канале. С вами был Иван Антонов.